потом что? Оно начало подниматься и увеличилось в 2 раза. Всем привет, с вами София Сущевская и моя мама. Оксана. Привет, ребята. У нас в руках Софии 6 кусков мыла, да. Вы спросите, зачем? А затем, чтобы провести один небольшой эксперимент. Мы несколько раз видели его на просторах YouTube и сами решили попробовать, потому что нам очень понравился эффект. Ну что, пойдемте на кухню? Идемте. Ну что, ребята, приступим? Давайте посмотрим, какие виды мыла у нас есть. Вот мы приобрели 6 разных видов. Первое — это прозрачное такое мыло, которое совсем-совсем прозрачное. Второе — это мыло Фа. Йогурт. Третье — какое-то, наверное, турецкое, Далан называется, не знаю, миндальное. Четвертое. Четвертое — антибактериальное, Сейфгард, обычное антибактериальное мыло. Нивея, маракуйя и молоко, наверное, очень вкусно пахнет. Так, и последний кусочек — это Марсельез, французское мыло. Ну, посмотрим, что из этого выйдет. Наверное, очень вкусно пахнет. Если честно, я не знаю, какой результат у нас получится, потому что предыдущие экспериментаторы делали это совсем на другом мыле, и мне прям очень интересно, что же у нас получится в итоге. Я видела, там должна быть какая-то облако какое-то должно быть. Там вообще должно быть какая-то пена, прямо большое-большое облако из пены. Ну, мы сейчас надеемся, у нас получится такой результат. Если честно, я немножко боюсь, потому что тут еще не видно, что там происходит. Что же там? Софийка, бери стульчик, посмотришь, что же. Яйцо потом взорвало. Смотрите, что там происходит. Ой, оно подгорело, там какашка. Так, ага. Оно задымилось. Смотрите, что с ним случилось. Ну, пахнет и приятно, и отвратительно одновременно. Я не знаю, как передать вам. Не очень. Ну, не очень, Пахнет да. как... Оно пахнет как сладковато. Оно даже не размягчилось сверху. Вот здесь вот чуть-чуть размягчилось, горячее только, осторожно. Да. На яичницу похоже с обратной стороны. Мне кажется, на кристалл. На кристаллы? Который мы делаем. Ну, я не знаю, на какие-то очень отвратительные кристаллы. Следующее наше мыло — это Фа со вкусом йогурта. Итак, давай. Наверное, не со вкусом, кушать его не могу. Да. На свой страх и риск ставим. Ставим на 1 минуту, я уже поняла, что этого вполне достаточно. 1 минута времени и средняя температура. Ребята, посмотрите, что у нас получилось. О май гад! Это действительно... О май дог! Оно как будто взорвалось изнутри. Какое оно получилось несуразное. Я даже не подозревала, что мыло может вот так изнутри взорваться просто. И главное, с этой стороны оно практически целым осталось. Вот, послушайте. Следующее мыло называется Марсельез. И оно с запахом ванили. Да. Ну что ж, посмотрим. Очень вкусно. Да, конечно, если была возможность передать запах Через камеру. через камеру, то Да. вот, наверное, почувствовали бы это. Этот ужас. Так, ну, третье мыло. Ставим. Ставим на 1 минуту. И запахло ванилью, прям запахло. Мне кажется, сейчас тоже оттуда пойдет дым. Потому что внутри в микроволновке что-то задымленное все. Там какой-то шар. Осторожно. Ого-го. Это целый дом. Можно? Посмотрите, что случилось.
Ой, как горячая. Стоп! Горячее, чем предыдущие. Смотрите, из него просто вылез шар. Я сейчас потрогаю. Половинка шарика. Оно, ну так. Хочешь, я если- тебе тоже дам? Нет, не надо, его в принципе можно так трогать, оно не такое уж. прям Ну, похоже на мороженое, по-моему. Оно похоже на мороженое и, что самое интересное, оно пахнет даже немножко мороженым. Класс. На кремовое мороженое. Да. И, кстати, там еще осталось. С обратной стороны все в порядке, да. То есть оно начало плавиться именно с нижней стороны, на которой лежало. Потому что, наверное, стекло так чуть-чуть подогрелось. и- Наверное, я думаю, из-за того, что снизу подогревает больше, чем сверху. А не кажется, то, что Вообще оно это странно. выглядит так вкусно и такой запах приятный, что хочется его съесть? А давайте Не знаю, папа. шарик София, ты не хочешь его съесть случайно? Не хочешь? Мне тоже не Попробовать? хочется его есть. Давайте мы его прихлопнем. Ну, прихлопну. И следующее мыло называется... Далан. Да, ладно. Миндальное мыло. Чего оно производство? Давайте сейчас посмотрим, что на арабском целая куча написано. Ну ладно, не важно. Она, наверное, сдувает. Ага. Вот оно сдувает. Снова ставим на 1 минуту и смотрим. Ну посмотри, уже Нету! закончится время, оно даже не плавится. Нет. Ой, боже мой! О, Что? боже, Ничего не какое происходит! мыло! Ничего не происходит, оно, наверное, все... Боже, какое Ну посмотрите, мыло. ребята. Вот как мы и говорили, практически ничего не О, произошло. боже, какое Но мыло. с обратной стороны вот что. Какой-то сладенький. И следующее мыло называется Нивея. Ну, оно Вкусно прикольное. маракуйя и молоко. Вкусно пахнет. Иди на свой стул. Мне кажется, нужно дать возможность этому мылу поплавиться чуть-чуть подольше. Поэтому я поставлю на 2 минуты, и мы посмотрим. Может быть, за 2 минуты может случиться что-то грандиозное. Взорвется. Оно классное такое стало. Оно просто прикольное, как пирожное стало. Ты видела? Смотрите, ребята, что у нас получилось. Это просто какое-то пирожное огромное. Тарелка настолько горячая, надо ее брать с помощью нашей лягушки. Я не знаю, что это такое, но выглядит это прикольно, как пирожное, да. Я хочу его Не такое уж горячее, между прочим. И наше последнее мыло называется... Сейфгард – обычное антибактериальное мыло. Посмотрим, что из него получится. Но мне кажется, Нивею уже ничто не переплюнет. Хотя по времени, наверное, сделаем так же 3 или 4 минуты и посмотрим. Так, ставлю пока на 3 минуты, посмотрим. Что достаем? Воняет жутко. Все задымилось, кошмар какой-то. Ой, я вижу надпись Safeguard. Сейчас. Секунду. Надо открыть окно, потому что этот запах невыносимый, просто кошмар. Сейфгард надпись сохранилась, да, но оно так сильно расплавилось. Можно мне? Ой, смотрите, здесь такая штучка появилась. Похоже на тесто. На Да? тесто, да, это с пирожки, с которого пекут, как оно называется, дрожжевое тесто, вот. Что ж ты делаешь, София? Ну, по мне его пожмякай, что получится. Переверни на другую сторону. Вот лягушка съела мыло. Смотрите, можно заново слепить, наверное, и получится еще одно мыло в полосочку. Сейфгард. Фу, воняет ужасно, просто кошмар какая-то. Я сейчас вонь. буду лепить мыло. Подписывайтесь на мой канал.
И ставьте Ставьте лайк. Всем пока. Ну что, ребят, вы посмотрели наш небольшой эксперимент. Надеюсь, вам понравилось. Что вам понравилось, пишите в комментариях. А также, может быть, у вас есть еще какие-то предложения, какие эксперименты мы можем провести и показать для вас. И София вот хотела бы передать еще привет Брайан Бьюти Ефимка.ком. и Софи Шоу. Ребята, вам всем большой привет. Ставьте лайк. И подписывайтесь на мой канал. Всем пока!